Цуканов власник галереї Єлисаветград. народився 21 липня. В дитинстві мріяв бути слідчим. Улюблена книга Пісні синіх морів Костянтина Кудієвського колекціонує живопис, захоплюється фотографіями. Є домашня улюблениця Отка Мандаринка, одружений. Доброе утро. <laughs> Доброе утро. Доброе ранку. Перед тем, как перейти к диалогу непосредственно с нашим гостем, хочется обратиться ко всем телезрителям. Друзья, вы можете на наш мобильный номер, на, который появится у вас на экранах, писать абсолютно любые вопросы нашим гостям, и мы постараемся вместе с гостями на них ответить. Поэтому не стесняйтесь, пишите. А теперь же перейдем непосредственно Черт, к разговору. Сегодня вы помните 4 роки вашей галереи. Мы хотим вас приветствовать с таким днем народження. Четыре года деле, казалось бы, и не такая цифра, але тем не менш, Четыре года, это вагомый внесок. Что встигли за этот час сделать? Я, я всегда шучу о том, что для галерей идет год за два с половиной, поэтому на сегодня десять, на сегодня десять. А почему именно за два с Я хочу сказать, что перед тем, как начать наш вот с вами, да, вот я хотел бы все-таки сделать маленькие такие вот сувениры, принял с вами. мы это люди. Искал, искал. Это наши пазлы, которые мы готовили специально для галереи. Ну, не нашел я к сожалению, утреннего кофе, но утренний чай нашел. Вот такая вот есть. А главное, ранковые ромашки. Да-да-да. Спасибо. Да, ну и учитывая то, что сегодня погода не очень такая у нас хорошая, прогноз, девушка как раз говорила о прогнозе тоже, дожди нас ожидают. Я думаю, что главная погода в доме, и такой вот красивый зонт, это тоже вам. Но э, я хотел бы, чтобы вы сегодня, кроме всего этого, и э, там 108 маленьких пазлов, 108 пазлов, чтобы вы нашли время сегодня и посоревновались между собой. Вот, кто из вас выиграет, Павел или Ира? Выиграет? Я думаю, что это будет о, интересно. Я <да. сушу> кто быстрее <сушу> сложит. Тут <already> уже, <сушу> вот, потому что у Павла Если, если <сушу> говорить о сегодняшнем празднике, действительно, как бы 4 года назад, именно в этот день, вот мы открылись, и я думаю, что э, скептики, которые говорили, что мы не просуществуем и года, они ошиблись, и мы рады этому, потому что сегодня э, галерея живет, сегодня галерея все больше и больше приобретает новых друзей, которые приходят к нам, которые знакомятся с тем, что мы имеем, ну и самое главное, что, наверное, она стала каким-то таким маленьким, э, каким-то зернышком в нашем, в нашем культурном обществе города нашего, потому ну, что приезжающие я сказал, не зернышком это уже полноценное растение, которое. Спасибо большое. Но я хочу сказать, что приезжающие к нам гости, они всегда с удовольствием посещают галерею и могут увидеть что то для себя и взять для себя что интересное. Тобто Кіровоград, як місто невелике, потребує таких закладів. Тобто, ви помітили, що люди ходять, немає такого, якогось застою або, можливо, аморфності? Ви знаєте, я в я якби как бы, в вашому телевіді, каналу Кіровоград, я говорив про те, що, к сожалению, 3% процента населення все лиш інтересується вот такими вот живописів, культури, іскусством і так далі. Я думаю, що в місті у нас вже більше їх. Я благодаря тому, что у нас есть музей, Краеведский музей, художественный музей, музей Смертный, то есть у нас большая-большая база, которая исторически сложилась так. Я думаю, что у нас их гораздо больше. Как что-нибудь особенное, какая-то особенная экспозиция готовится к 4 Ну, года? конечно же, готовится. Я как бы своего рода провокатор, так сказать, ну, с точки зрения хороших, э, так, и всегда провоцирую э, на какие-то действия своих друзей, своих знакомых. В данном случае я решил сделать то, что, наверное, как бы для себя ну, э, сложно было сделать. Это э, Предлагаю сегодня посмотреть выставку своих работ, фото, фотоработу, потому что у нас в городе очень прекрасные фотографы, и исторически сложилось, что у нас в городе очень много было мастерских, у нас их было 18, только в начале 19 века было порядка 18 таких вот хороших, классных мастерских, фотомастерских. И у нас хороших фотографы, но, к сожалению, они как-то стесняются выставляться. Так вот, в данном случае я сегодня презентую свою фото-фото выставку, которую так и назвал, так умеет каждый. Ну, критиковать мне сложно будет, потому что так умеет каждый. А лучше сделать я тут приглашаю наших фотографов, чтобы они пришли и сделали лучше. Фотографы хорошие у нас. Но знаете, сегодня говорит фотографов развелося просто неимоверная кількість. На вашу думку, це все-таки, знаете, як в письменництві є такий термін графомани, так от у фотографії, не знаю, як це правильно сказати, але чи не є це поріднено з графоманством? Я думаю, що здесь моя здесь какая есть сложность во всём этом, что у нас, к сожалению, у фотографов может быть развелось, но вот мы не оставляем фотографий. Мы все держим на чипах, мы держим на каких-то носителях. Но, к сожалению, истории готового мы И вот здесь я хочу сказать, что это все-таки, наверное, скорее всего, вы правильно говорите, что э, какая-то мода э, щелкать, ну, вот так для себя, чтобы оставить для себя какое-то такое впечатление, но не для других. Я считаю, что все-таки фотография существует для того, чтобы оставлять историю, этот миг истории, для, оставлять для других. Вот тогда она будет э, свое, так сказать, назначение будет полностью, э, ну, полностью давать то, что она должна сделать. Фотография. Если мы продолжаем говорить уже о фотографии, и этому будет посвящена ваша собственная выставка, как у Глеба дела? Я слышал, и я думаю, все ну, кировоградцы слышали, Глеб, что Глеб, он уже во многом превзошел вас. Э, вот, Глеб вот, – вот, это вот, сын, вот, друзья, вот, если вот, вы Да-да-да, вот вы знаете, как бы он говорит, я сегодня, папа, тебе завидую. Почему? Говорит, потому что у тебя сегодня праздник, и сегодня гостей будет гораздо-гораздо больше у меня. Ну, это так, шутка, конечно, а в принципе, да, конечно, здесь, знаете, как бы мы подстегиваем друг друга. Это очень здорово, потому что каждый борется за какой-то фотоснимок, Потом мы его как бы разбираем, этот фотоснимок. И даже мы, как при, в поездке наших всегда, так сказать, ну, мама считает наша. Говорит: кто больше набрал интересных вот таких фотографий: я или Глеб. Знаешь. Ну, другой взгляд, совершенно, понимаете. Как бы самый самый объективный судья, который судит одновременно мама. Двоих, двоих, двоих любимых мама. людей сразу. Да, мама, да. А, что вас вдохновляет? Ну, на, на, творчество я, я, и я, на хочу сказать, я хочу сказать, что вдохновляет, конечно, в первую очередь, семья потому что если дома, вот я же не зря вам подарил зонтик, который, да, у меня дома висит большая фотография такая наша, и там где написано слова, главная погода в доме, потому что если дома все нормально, то вот, и тогда и хочется работать, хочется трудиться, хочется что-то делать. Это первое. Второе, я все-таки оптимист по жизни и считаю, что если мы сами не будем себя заряжать положительной энергией, если мы не будем друг друга, так сказать, немножко поддерживать трудную минуту и в, как бы, в минуты, когда э, сложно человеку на душе, вот в жизни тяжело, э, сложно будет жить нам, понимаете, серая будет жизнь серая. Надо находить в конечно, то, что, наверное, находят художники наши. Они находят всегда пятно какое-то красивое и пытаются его спроецировать. У нас проходит сейчас выставка молодого художника Велиляя. Велиляева, вернее, Ленура. Так вот, всех поражает одна маленькая такая деталь. Он взял большой холст, и на нем нанес только синее пятно. И назвал ее февральский прорыв. То есть снег, и вот здесь такой прорыв. Вот это как раз вот, и, наверное, в этом и наша суть, что мы должны делать прорыв во всем прорыв. Я ну, согласна, з таким согласна, з таким налаштуванням. Я думаю, що у е, зовсім скорому тут зустрінемося і будемо вже десятиліття відзначати а там уже це виходить 25, якщо в два сза за два з половиною роки Боюсь, боюсь тобто, я точно не буду так хорошо виглядати, як сьогодні. через Тогда нам нужно делать всем фотографии, делать выставки. Я хочу пригласить вас на сегодняшнюю выставку, если у вас возможность будет, а если нет, у всех, кто смотрит нашу передачу, потому что у нас вход совершенно свободный даже. Сегодня, и я думаю, что есть возможность пообщаться с хорошими, интересными людьми, которые... Приходят к нам на выставки, а их все больше и больше становится. Я иногда даже переживаю о том, что их столько что ну, тесно, но в тесноте не в обиде. Поэтому как бы, я думаю, что вот этот момент, который, наверное, когда люди встречаются и когда в тесноте общаются и так далее, это еще раз сближает нас всех. Поэтому я всех приглашаю вот на сегодняшний такой маленький праздник. Я понимаю, что он может быть со слезами на глазах, потому что в стране не совсем все нормально. Я хочу сказать, но я думаю, что мы должны искать эти пятна хорошие. Потому что, ну, так мы, так, так мы вдохновляем, детей наших вдохновляем. Сто процентов. Вам огромное спасибо за то, что вы, в свою очередь, поддерживаете уровень культуры Кировограда на должном уровне. Вас еще раз с праздником. Огромное спасибо, что пришли к нам в гости. Ну, я обещаю выглядеть через 10 лет не, не хуже. Мы этого желаем. Абсолютно верим в это. Друзья, мы вернемся к вам после небольшой паузы. Не переключайтесь.